Есть такое еще состояние человека духовное, называется прелестью. И вот прелестное состояние, когда человек думает о себе выше, чем он есть на самом деле. Как фарисей, когда тот думал в храме Иерусалимском, уничижая мытаря, который в слезах стоял и плакал и бил себя в грудь в конце храма. Всегда владыка Алипий говорил, когда придет мысль, что ты лучше кого-то в чем-то, то сравнивай себя не с худшими, а с лучшими. Приведи на память себе жития святых. И сразу станешь на место. Поймешь, кто ты есть на самом деле.